Всем большой привет, меня зовут Элина, я архитектор-дизайнер, и на этом канале я показываю, как можно создавать классный декор для интерьера своими руками. Я начала у себя дома полноценный ремонт, и сегодня хочу рассказать, как я делала вот такую актуальную покраску стен в спальне. Вообще эта техника называется Lime Wash, и для нее нужна специальная краска на основе извести, но у меня такой краски в доступе не было, поэтому я использовала самую обычную интерьерную водоэмульсионку. Давайте обо всем по порядку. У нас есть две комнаты, одна из них была спальня, а вторая поделена на гардероб и помещение неопределенного назначения. Там был офис нашей онлайн-школы и просто склад, а сейчас там мой кабинет-студия, но мне стало тесно со всеми своими проектами, и я решила поменять эти комнаты местами. Потому что кровать здесь идеально встает, и вообще получается логичное решение гардероб плюс спальня. И сегодня я расскажу, как красила стены именно в спальне. А студия будет в комнате побольше. Изначально я планировала построить себе небольшую мастерскую на участке, мы живем в частном доме, но в процессе строительства беседки в этом году я поняла, что я не уложусь ни в какой бюджет, и поэтому решила, что нужно делаться малой кровью и просто поменять комнаты местами. Кстати, если вам будет интересно про беседку, я могу рассказать о ней в одном из следующих видео, пишите в комментариях. Итак, сначала мне нужно было освободить помещение, все убрать и заделать трещины и отверстия в стенах. Трещину я раздолбила, заполнила клеем пеной. Заклеила серпянкой и нанесла несколько слоев эластичной штукатурки. Зашлифовала все это дело. После пыльных работ я помыла стены, заклеила все, что не должно быть покрашено, малярным скотчем. Так как стены у меня уже были до этого покрашены, я взяла грунтовку по старой краске и загрунтовала все стены. И тут ко мне присоединился помощник. Зашпатлеванный кусочек я покрыла небольшим валиком белой краской, чтобы эта полоса не проступала при дальнейшей покраске. На этом подготовка стен окончена, можно приступать к покраске, но, пожалуйста, не бегите сразу красить стены, сначала досмотрите это видео до конца, мне будет что сказать по поводу техники. Итак, стены зашпатлеваны, загрунтованы и готовы к покраске. Я взяла вот такую краску, это был достаточно бюджетный вариант. Парад Ice, краска называется Intensive, для стен в кухне и в ванной комнате, она подходит для легкой уборки. Я взяла три самых близких оттенка, самый светлый, чуть потемнее, и самый темный в маленькой баночке. Вот здесь покажу палитру, которую я выбирала. И также еще маленькую баночку белого цвета на всякий случай. Также у меня есть две большие кисти. Это кисть фасадная 150, кисть малярная фасадная 150 мм. И, по-моему, это кисть для обойного клея. Называется Макловица 70 на 150. И еще у меня есть вот такая большая губка, она вообще для мойки автомобилей. Ну что, давайте пробовать, я так волнуюсь, не знаю, что получится. Начинаем! Итак, план такой, я буду макать кисть в разные оттенки краски и красить стену хаотичными мазками. Поехали. Я намочила губку водой и теперь буду промакивать.
И она очень густая. Мне кажется, нужно развести немного водой. Ну что, первый блин комом, как говорится. Изначальный результат мне не очень понравился, но в процессе я выработала идеальную технику, и сейчас я вам все о ней расскажу. Я взяла кисть поменьше, плоскую и широкую, и набирала на нее только один оттенок. В палитре он у меня был средний. Развела я его немного водой. Здесь смотрите, чтобы не было слишком жидко. Наносила краску хаотичными мазками, небольшими областями и сразу пришлепывала губкой. Таким образом покрывала всю стену облачко за облачком, которые накладываются и перекрывают друг друга. Это позволяет создать неравномерный цвет. А при помощи губки мы добиваемся этого бархатистого суперматового финиша, который есть у краски с добавлением извести. И губка также помогает сгладить мазки кисти. На самом деле, если вы изначально подобрали идеальный оттенок, то на этом можно остановиться и оставить стены в таком виде, потому что это уже смотрится круто. Но мне захотелось добавить второй слой, сделать стены посветлее, немного объединить текстуру и сделать их слегка припыленными. Для этого я взяла свой самый светлый оттенок, добавила туда белую краску и немного воды. Я развела сразу побольше краски в емкости, чтобы этого оттенка мне хватило на все стены. И в такой же технике небольшими областями и губкой я покрыла все стены. Итак, у меня есть несколько рекомендаций, которые упростят вам покраску в этой технике. Первое. Начинать нужно сверху, потому что если краска будет капать на уже покрашенные стены, ничего хорошего из этого не выйдет. Второе. Использовать широкую плоскую кисть и большую губку. Третье. Густую краску разбавлять водой, но не слишком. Очень жидкая краска быстро схватывается и остаются следы от кисточки, которые потом не получается растянуть губкой. Четвертое. Наносить краску небольшими облачками, хаотичными мазками и сразу проходиться влажной губкой. Губка не должна быть слишком мокрой, иначе образуются подтеки. Если после губки остаются пузыри на поверхности, ее следует отжать. Пятое. Нужно подбирать краску и делать выкрасы для вашего помещения. Я пропустила этот этап, так как была слишком самоуверена. Если бы я изначально это сделала, возможно, мне не пришлось бы покрывать стены в 2 слоя. Любую краску обязательно нужно смотреть в вашем помещении и при разном освещении. И шестое – это мыть инструменты сразу после покраски. Если вы, конечно, хотите ими еще пользоваться. Вот здесь можно увидеть, как второй слой отличается от первого. Давайте посмотрим на результат. Мы уже перенесли кровать в эту комнату, я буду дальше ее оформлять. Нужно подобрать текстиль, сшить изголовье, сделать столики, светильники. В общем, работы еще много, и вы сможете это увидеть в следующих видео. Напишите, пожалуйста, в комментариях, нравится ли вам вообще такая покраска, интересно ли будет следить за переделкой. Спасибо, что досмотрели это видео, и до встречи в следующих выпусках.